Кожного міста своє обличчя. Обличчя Кіровограда, принаймні його історичного центру, визначають насамперед ті архітектурні ансамблі, завдяки яким наше місто називали навіть маленьким Парижем. І не даремно. Адже досить просто зупинитися і підвести голову, щоб побачити мережу кам'яного плетева старовинної будівель. Добре, що знаходяться люди, завдяки яким творіння архітектурного мистецтва минулих сторіч оживають заново і милують око своєю досконалістю та неперебреченістю. Але ще кожен з нас за повсякденними турботами не просто сьогодні не помічає оту красу. Виставка присвячена дню міста, що встановиться у Кіровоградському художньому салоні, яку я б образно назвала місто очима художника, повертає на моті хвилюючи миттєвості спілкування зі своєю малою майстрщиною. Горина цю експозицію людина усперечна найбайдужа і талановита, член Національної спілки художників України, директор Кіровоградської дитячої художньої школи Леонід Іванович Бондар. Майстру Пензля вдалося побачити рідне місто не приземлено, а по-своєму, поетично і Ось чому кожне полотно експозиції ніби синтез реальності та фантазії, кольору і музики, колориту. Кто бы не посмотрел эту выставку, мне кажется, он смотрит на, увидит, вернее, наш город иными глазами. Конечно, вы очень... Такие фразы нашли, высокозвучащие. Здесь просто совпала любовь к городу, степень овладения ремеслом и другие обстоятельства, и мое философское понимание. И когда вот такой синтез проявляется, тогда можно какую-то проблему решить. А в искусстве это очень важно. Вам захотелось именно писать город, причем в таком романтическом духе, я бы сказала. Ну, во-первых, я горожанин. Вот, и там, где, ну, говорят, вот, малая родина у одного, это село, у другого, еще что-то другое. Я не родился в Кировограде, но в Кировограде прожил свыше 40 лет, работая, как вы знаете, на одном месте в художественной школе. 43-й год. И, конечно, если безразличен городу был и так далее, уже куда-то бы уехал. Потому что в нашем городе всегда было не сладко, а людям, занимающимся вопросами культуры, искусством, это в те времена как-то, может, и тяжело было. В последнее время можно писать все, что хочешь и как хочешь, были бы средства на материалы. Вот их сейчас, к сожалению, не совсем хватает. Но ведь вот с возрастом меняются позиции, понимание и возможности. Даже стиль несколько меняется. И стиль меняется, потому что по молодости, может быть, несколько поверхностно смотришь на явления какие-то, их не осмысливаешь, больше переживаешь, может быть, даже тут тоже есть какие-то полезные качества, с возрастом смотришь больше философски. Поэтому в ту серию, посвященную моему городу, а у меня так и называется мой город, поэтому он может от представлений других людей очень резко отличается. В том числе другие художники по-другому увидят, просто люди, которые, все люди, которые живут в городе, может, любят, может, не любят, я думаю, любят. Потому что так обстоятельства сложили, ну как не любить наш город? Он, он тут действительно красивый. Но моя задача художника была в том, чтобы показать, какой он красивый. Дело в том, что вот те дома, которые я на выставке в основном уделил внимание, они обладают особой красотой, спрятанной за многовек, многовременным, что ли, наслоением краски, деревьев, застроек каких-то, вот, их трудно разглядеть. Но когда мы проходим по городу, вдруг замечаем вот эти серые невзрачные домишки, которые являлись историческим центром города, мы видим красоту. И, ну, я, по крайней мере, вижу эту красоту и постарался показать зрителям. Посмотрите внимательно, ведь над этими домами пролетали годы, пролетали э, целые потрясения социальные, столько строев менялось от царского э, до вот самостоятельной Украины. Здесь э, люди рождались, умирались. В, в этих домах э, я не знаю, что было. Каждый человек являлся на свет и думал, что он что-то делает. Вот сейчас я вот когда эту серию делал, я задумался, что мы делаем для города, живя в этом городе, что мы делаем для города. Ну вот в моих силах было воспитать какую-то эстетическую среду. Поэтому я пошел в художественную школу, зная, что я люблю детей и знаю, что я люблю это ремесло, искусство, изобразительное. Вот пытался вложить. Ну, о школе можно много говорить, я даже не хочу продолжать, потому что школа очень известная у нас и она создала эстетическую среду в городе, может кто-то не замечает, но она создала архитекторы, преподаватели, художники, это люди это все ваше воспитание воспитание это люди прошедшие художественную школу, но многие есть и не прошедшие, вот, но большинство прошедшие нашу школу. Во-вторых, я сам как художник постарался вот этими картинами показать лицо города, чтобы и другие полюбили, по крайней мере, или увидели его. Можно многое было показывать с разных точек зрения. Ну, скажем, я мог показывать бы выбоины, вот, которые и, может, чувство сочувствия к тому, по каким выбоинам Ямам, Рытвинам мы ходим там и так далее. По вот той облезлой штукатурке, еще по каким-то неградам. Да, можно и этим было привлекать. Но у меня была задача увидеть красоту, и чтобы люди гордились этим. И те, кто работает на, на, на различных должностях, или просто живут в этом городе, понимали, что э, мы не имеем выбора такого. Вот, вот наш город. И чем больше мы для него сделаем, тем будет он лучше, краше. А... Какой он красивый, я вот это и пытался делать. Кожне місто має безліч чарівних куточків. Кіровоград не виняток. Особливо ж гарним стає місто восени, коли все, буквально все, в золотавому осінньому вбранні. Саме осінній спалах, осінній сум створюють в місті атмосферу особливого щемного настрою, який так і проситься на полотно. Тоді і з'являються ось такі роботи. Проте місто гарно будь-якої пори, і восени, і весною, і влітку і взимку воно приваблює людей, які вміють бачити його. Леонід Іванович Бондар переносить її в свої полотна, причому робить це ненав'язливо і притишено. Його палітра така витончена і пастельна, що мимоволі затримуєш погляд на роботах вповнених тепла і якоїсь надзвичайної внутрішньої напруги. Я обратила внимание, Леонид Иванович, на то, что в ваших работах нет какой-то скрупулезной такой детализации. Вот вы пишете в основном старинные дома, особняки, интерьеры старинные, но детализации как таковой нет. Зато есть какое-то такое настроение, такое чувство вызывающее, энергетика какая-то. Это очень интересный вопрос. И, наверное, важный для раскрытия ну, меня как художника моего креда. Меня издавна интересовали старые дома, старые люди, вот, потому что за ними спрятаны э, старые вещи, за ними спрятана какая-то история. И разглядеть эту историю за, в старинном кушине, возможно, там на поле носили молоко. Мы видим кушины. И кушины с позолотой, там еще с чем-то такие вот новые... Шир... Я их называю просто ширпотреб, они никакого интереса для художника не представляют. Точно так же и дома. Есть спальные районы. Действительно, они решали социальную какую-то проблему. Надо было людям дать жилье. Это очень здорово, что... Коробки. Ну, коробками нельзя их называть. Люди должны были жить в человеческих условиях. Поэтому государство, которое занималось государство да. занималась этим вопросами это это очень здорово это просто правильно но все-таки обличие города это не ну не не они создают а создают именно те дома которые ну где правительственные какие-то учреждения были дома угловые вот вы обратили внимание на этой выставке много угловых домов потому что от угла начинается ход в глубину как бы и в старых этих домах я уже упоминал судьбы людей где-то надежды какие-то ну что-то такое интересное было поэтому они меня привлекали ну и я художник настроения это я уже отвечаю на конкретно на ваш вопрос для меня чувства является самым важнейшим я считаю, что чувства, если еще и умения, они дают какой-то сплав. А ведь посмотрите, это степная часть Украины, здесь какое палящее солнце. Вот некоторые дома носят э, там э, полуденный зной там или еще что. Кроме конкретного адреса. Для меня это было интересно. Солнце, еще что-то, но это не главное. Главное, чтобы было можно увидеть эти Дома. А дома увидеть э, за листвой, еще зачем, я уже говорил, э, невозможно. Поэтому мне приходилось искать, э, когда, может, опала листва, открылся дом, где-то блеснуло солнце, может, облако как раз на фоне дома пролетает стремительно, и это вызывает какие-то ассоциации. То есть, э, ну, чувства, эмоции. И, конечно, вызывает эти дома. Вы знаете, действительно, вот мне показалось, что это какое-то сиюминутное настроение. Вот вы, наверное, ходите, смотрите, анализируете, а потом уже раз и создалось, ну, что ли, вдохновение пришло написать вот эту работу. Ну, а? это ответ как раз на ваш вопрос, что долго ли вы работаете, почему деталей нет и так далее, потому что детали не важны для меня, надо, чтобы объект был узнаваемый. Если я портрет человека пишу, он должен быть похож в конце концов на Иванова, Петрова, Сидорова, вот. Если я автопортрет, то он, должен... но он должен нести, кроме внешнего вот этого. Ну это я так считаю. Другие, может, по-другому считают. Он должен изнутри как бы раскрывать душу. А душа именно в настроении, по крайней мере, мое отношение к этому, оно уже что-то дает. Поэтому я выбираю такую технику. То есть это ваше видение, вот ваше видение, то ли вечернее, то ли какое-то дневное, то ли осеннее настроение, все это ваше конкретное видение города. Вы знаете, у меня много очень талантливых коллег. Вот Сережа в музея Смеркина, выставка, посвященная тоже Дню города, у него радостное такое восприятие. Вот у, меня этого нет. Где-то радостное, где-то грустное, где-то... То есть вся палитра должна, я не говорю, как самодавляющая, должна, но для меня должна вся палитра чувств. Как, как ноты, вот самый глубокий такой, до возносящийся кверху, как в опере. Точно так же і в живописі. Певно, немає в місті людини, яка б не знала Леоніда Івановича Бондаря. І найперше як людину, яка понад 40 років стільки сили енергії віддає справі естетичного виховання підростаючого покоління. Кіровоградська міська дитяча художня школа, яку він очолює, випустила вже не одне покоління учнів, яких навчила фантазувати, бачити і цінувати прекрасне. Директорські справи займають безліч часу. І все ж творчий неспокій завжди з майстром. Свідчення і ця остання виставка, присвячена дні міста, який глядач побачив художника дещо в іншому ракурсі. Що ж? процесы самоудосконалення притаманні каждому, надто ж людині творчей. Здається, майстер знайшов, як то кажуть, свою тему, свою технику, свой стиль. А допомагає ему в цьому любовь. Любовь до родного места, любовь до творчості, любовь до мистецтва. Да, действительно, вот для того, чтобы написать так родной город, надо его любить, очень любить. Но есть же все-таки у вас такие уголки города, которые вы пишете с особым удовольствием. Ну, я уже говорю, что более старые дома я пишу с особым удовольствием. Вот достраивается у нас главная почта наша. И она действительно красивая хотя она вот прямо на наших глазах, вот мы прямо видим, проходим мимо и видим, как строители работают, но это же действительно красиво. То я, конечно, выбираю такие моменты, которые, ну, помогут мне передать этот дом и настроение, вот. Но оно заложено и изнутри в этом же доме. Есть действительно уголки, которые особой любовью пользуются. Это дом со шпилем. Во-первых, э, называется эта выставка, для меня название носит, по дороге на работу. Я хожу от района 5-5 и вот до художественной школы. Прохожу мимо этих домов, э, задумываюсь, смотрю, замечаю какие-то детали, думаю, можно ли их использовать, нельзя ли и так далее. Но вот э, дома э, на нашей центральной улице, которые э, большому счастью и к радости, вот Сейчас реставрируются, новые дома создаются. Там они, истории нет, и они мне не интересны. Но они для людей, я их выставку и не включаю, кстати, как, но они меня, как гражданина, радуют. Вот там банки, еще какие-то дома реставрируются. Мы доходим до домов, которые я называю, например, дом Короткова. Понимаете, как хотите, это наш современник. Талантливый, блестящий. Ну, это когда-то был еще дворец пионеров. Да, это еще был... Пионеров, да. Это, дворец... это еще ранее были какие-то дома, в которых тоже да. находились... Ну, это человек, по воле которого у нас э, создается тоже какой-то громадный участок, не создается, а создан участок культуры, который относится к танцу, к хореографии, и он пользуется авторитетом в городе и постарался этот дом сделать так, чтобы он действительно выглядел достойно и являлся, показывал, как надо относиться к таким памятникам культуры. И если бы все хозяева, которые вот в этих домах живут, организации и так далее, прилагали такие же усилия по сохранению вот этих вот, по созданию эстетики города, было бы здорово. Ну вот мы подходим к театру, там ничего не могу сказать. Прекрасное, красивое здание, такая история есть и так далее. А вот душа не лежит его написать. Не знаю почему. Вот есть какой-то тормоз. Не могу. Ну, а все знают почему. Ну, знают, а вот я как художник э, вижу, с каких сторон я к нему не подбирался. Я его не могу сделать. Э, какой-то художник, возможно, ну я видел даже аналогию графики там и так далее. Я видел другие художники, мои коллеги э, сделали. А вот переходим на улочку, где я говорил о Рытвинах, там, о Выбоинах, на улицу Боголя, да, и вижу, какие там, ну, красивые дома. С моей точки зрения, это одноэтажные домики, вот, но там каждый кирпичик сделан так, что если сейчас мастера, ну, уже появились мастера, которые выкладывают вот эти узоры кирпичные, то как тогда с какой любовью это старые мастера выкладывали вот это. Ну, можно сказать еще не только об архитектуре этих старых домов, но и о их прочности, о их надежности. Так? Да, мы как-то говорили, и с вами в том числе, что эти дома пережили уже те, которые построены после них, и переживут многие. Но люди, которые живут в городе, власти которые ну, имеют возможность какие-то средства находить для ремонта там, и так далее, должны это понимать. Эти дома уходят, как и люди уходят. Люди уходят, мы их не ценим совершенно. И только после смерти начинаем понимать, что этот человек жив, оставил какой след. Дома точно так же. Они оставили след в истории культуры нашей, и они погибнут. Ну, я так понимаю, что вот эта серия работ, эта выставка, это у вас, очевидно, какой-то, ну, как бы, она не закончена еще. Будет она иметь продолжение? Ну, мы все знаем, что скоро нашему городу будет очень-очень много лет. Конечно, в истории сравнительно с другими городами древними там и так далее, но для нас, для степи, для юга Украины это древний город. 250 лет. Создан он, не буду говорить, краеведы лучше меня знают и скажут. Для защиты государства, там, того или другого, для защиты людей. Государство это люди. Вот. И 250 лет это хорошая дата. Ну что, что я могу сказать? На подходе замысел Тут, знаете, как с художником дело иметь, когда про замысел говоришь, он может не сбыться в силу каких-то вот. Но мы все немножко суеверные. Конечно, это первая маленькая серия, посвященная городу. Возможно, она в таком объеме вообще первая в городе. Ну, я не знаю. По, по моим сведениям, это первая такая выставка, где собрано столько работ, посвященных городу. Я продолжаю работать. Дело в том, что я нашел себя в этой теме. И ожидайте от меня любых взлетов. Тут будут люди, населяющие город, и современники, и те, кто жил, и тот, кто достоин этого, чтобы я покопался и нашел изображение или создал фантазии этих людей от древнейших архитекторов, которые работали над этим городом. Вот, конечно, в этом мои планы. Ну и, конечно, я в душе синтез портретиста с пейзажистом для меня пейзаж главенствующий, потому что он по чувствам по всему занимает, ну, все после школы, вот мое время. Я буду продолжать эту тему, постараюсь это первые шаги сделать лучше. Ну, время покажет. И в таком же духе импрессионизма. Дух может быть любой. В этом духе мне свои эмоции и э, все, что я хотела в городе э, передать в такой манере, э, мне это помогло. Если какая-то другая манера, а поскольку я работаю в художественной школе, то я обязан знать все манеры от абстрактного до какого хотите. Если это поможет э, выразить то, что я хочу, я буду применять любые способы, э, любое оружие художника. Ну, в данном случае я эту манеру ставлю выше всех. Потому что для меня она подходит, она передает эмоции. А художник – это эмоции. Живопись Леонида Бондаря – то не только отбиток реально существующего света, то плит величезной внутренние работы, работы души. Каждое полотно – особый стан души художника, причем художника, якому есть что сказать людям. Ралі буття не змогли б йому вбити оте рідкісне, безпосереднє, дитинне, що в нас світ фантазії краси. Разом з тим його роботи то творіння зрілого митця, який аналізує цей світ, аналізує не бездумно і збайдужило, а віддає йому свою наболілу душу. Адже в кожному полотні не тільки напруга внутрішніх почуттів та емоцій художника, в них настрій епохи. Вулички, старі будинки, віковічні дерева, за ними пласти життя поколінь, пласти історичних нашарувань, тяжіння до історичної спадщини рідного міста, до тих соціальних колізій, які воно переживало і переживає разом зі своїми мешканцями, зрозуміле і вгадуване. Тому що архітектурне мистецтво то найперше, що відбуває і моральний, і матеріальний стан суспільства яке здатне побудувати отаку архітектурну мозаїку. Якщо хочете, це той фундамент, що формує обличчя міста. А яким воно буде, то вже залежить від нас, від рівня нашої культури та інтелекту, від рівня нашого буття. Саме про це і нагадує нам виставка художника Леоніда Фондаря.